Привет, Карелия. Ты прекрасна и загадочна. Словно пазл, каждая деталь которого открывает все новые и новые грани своей красоты. Река Укса. Ты струишься по своему пути, то спокойно и тихо неся с собой покой и гармонию, то бурно и неукротимо расплескивая ледяную воду. Эти места притягивают людей смелых духом, и всегда находятся те, кто принимает вызов. Здесь у каждого есть возможность уйти от суеты и шума городской жизни. Немало трудностей ждет нас на пути, ведь река снимает социальные маски. Здесь ты начинаешь ценить каждый момент, находить радость в простых вещах, помогать друг другу и действовать согласованно. Сплав разделяет жизненный луч на отрезок до и нескончаемое после. Эти волшебные вечера под звездным небом, когда команда собирается у костра, все делятся впечатлениями, наслаждаются теплом и ароматом дыма. Это остается в сердце навсегда. Это путешествие, которое меняет людей, делает их сильнее и гармоничнее. Я люблю тебя, Карелия. Спасибо.